Привет и добро пожаловать на канал Hard Game. Мы с вами продолжаем изучать движок CryEngine. И сегодня, точнее на прошлых занятиях, мы уроки посмотрели, как создавать вот такие зоны. То есть это зоны, скажем так, которые нам не позволяют игроку двигаться в те или иные стороны. То есть здесь мы просто закрывали, здесь у нас опасность, и тут нас пираньи могли скушать. Вот, в воде, в океан, чтобы нам ограничить доступ таким вот образом. И сегодня с вами изучим молнию. Вообще, что за такой предмет. Мы потихоньку будем с вами изучать природные явления, потому что эти природные явления, их очень много, а потом уже будем постараемся сделать схему, которая будет меняться у нас в рандомном порядке, природные все явления, и потом смена дня, ночи, в общем, как все нужно. И поэтому выслушайте все, что я вам тут говорю, улыбнитесь, соглашайтесь, но потом сделайте свое дело так, как сами считаете нужным. В общем, вот. И давайте сегодня продолжим. Значит, в Entity у вас здесь есть такая вкладочка Render. И вот здесь уже, соответственно, вы выбираете Lighting. То есть мы ставим Lighting и ей выбираем место, где она у нас будет. Это молния. Например, я его отдалю куда-нибудь. Так, вот сюда. К примеру. Пусть она у меня вот тут где-нибудь ударяет. Вот, и основные, в общем, давайте рассмотрим ее элементы. Значит, здесь у нас с вами есть вкладочка «Актив», то есть она у нас как активная или неактивная. Дистанция, давайте чуть попозже с этим. Есть время, в течение которого она будет, то есть она сейчас каждые 5 секунд, к примеру, действует. Мы ее можем чуть почаще сделать, чтобы она у нас сверкала, чтобы мы ее видели. Вот, теперь сделаем. Так, и значит, здесь у нас также давайте сразу увеличим масштаб. Это у нас, во-первых, здесь есть эффект, который вы можете посмотреть в настройках частиц. Мы, когда с вами изучали водопады, мы там это рассматривали. Вот, это у нас сейчас стоит определенная, то есть частицы, которые у нас отвечают за молнию, да, то есть она еще различная, вы как видите, то есть иногда она просто шариком, иногда каким-то, разрядом. И масштаб, например, этот давайте, сделаем побольше, то есть, чтобы видеть, скажем так, молнию, вот вы видели, да, что она у нас стала больше. Вот. И теперь, пусть так и будет. Дальше сделать еще, что вот теперь давайте здесь уже дистанцию рассмотрим. То есть сейчас мы поставили определенную точку, и она в этой точке сейчас у нас и ударяет. Мы можем сделать дистанцию, которая будет, например, 300 я поставлю. То есть она в диаметре 300 метров у нас где-то будет там ударять. Так, и мы давайте с вами это сейчас понаблюдаем. То есть вот относительно вот той точки она будет в различных расстояниях. Вот вы видите, она вот так вот ударяет. То есть, таким вот образом. Вот. Можно поменьше сделать, например, сделать 100, к примеру. Вот, и она в диаметре 100 метров будет уже ударять. Где-то близко, видите, ударила. Вот, а дальше
Что еще есть? То есть это у нас относительно вот этой точки привязка сейчас идет. Мы можем сделать относительно игрока. То есть если мы нажмем галочку, то есть у нас эта молния уже привяжется к игроку и будет ударять около игрока нашего. Вот, аудио мы можем добавить, play trigger можем добавить, например, так. Давайте такой попробуем. Что-нибудь будет? Да, ну вот слышим, что у нас пошел гром. И здесь есть задержка. То есть, если у нас каждые 3 секунды, соответственно, он делает, ну давайте сделаем каждые 5 секунд, потому что сам гром еще проигрывается какое-то время. Вот. Сверкнуло и пошел гром. То есть, ну вот это как раз таки задержка установлена. Вот, дальше с эффектами, ну это как раз вот эффекты, которые у нас есть. Сама молния. Здесь что интересное есть, тут есть, значит, освещение неба, то есть относительно этой точки у нас будет радиус освещаться. Ну, например, если мы сделаем пятерочку, то она у нас будет меньше, то есть значение, ну вот видите, освещение идет так, или подождите, должно в принципе быть больше, давайте сделаем сейчас 100, вот это меньше должно быть значение. Да, ну вот видим, что она, да, больше стала, то есть освещение будет, соответственно, больше. А вот это значение, то есть если вы сделаете, например, 0,1, то у вас будет, сейчас увидите, освещение всего, как бы, пространства, всего экрана, скажем так. Ну вот видите, моргнуло все небо. То есть если вы, соответственно, сделаете его больше, например, 50, то у вас уже будет локально. То есть, вот видите, освещение практически никакого не произошло. Вот. Ну, например, так поставим. Здесь можем поставить, давайте, 5. Так. Дальше. Ну, это значение у нас масштабирует. То есть, когда-то у нас 5 может быть, когда-то там... Ну, вариации, то есть вспышек, они будут различные. То есть иногда будет ярче загораться, иногда будет не так ярко загораться. То есть вот это тоже есть. И, соответственно, время, которое мы с вами смотрели, то есть здесь мы выставляем частоту удара молнии. И здесь еще есть продолжительность. То есть если мы поставим единичку, то есть у нас она будет достаточно долго сверкать. И ну вот видим, что вот таким вот образом сверкало у нас. И вот это у нас уже, соответственно, вариация на продолжительность, то есть на частоту. То есть у нас сейчас 0,5 стоит, так, давайте здесь 0,2 поставим. А вот здесь вот поставим, например, ну у нас сейчас 5 секунд, то есть, ну давайте сделаем не 5, а, например, 20, там, ну нет, давайте 5 оставим. То есть вот это значение, если вы поменяете, то есть у вас она может через 3 секунды, к примеру, ударить, там, через 1, через 5. Ну, к примеру, вот это уже дает рандомный, скажем так, ударом нашей молнии. Вот, и можем, ну, поставить здесь 30, здесь 5, 10. То есть, ну, и она будет уже рандомно выбирать, когда ей нужно будет ударять. Вот, таким вот образом это все будет. И так, что еще интересного? В принципе, наверное, больше тут ничего интересного и нет. Ну да, все посмотрели. Вот, в общем, потихоньку будем с вами
изучать как погодные явления, так потом тут, ну, будем их уже связывать все воедино, потому что записать один урок по всем погодным явлениям и их рассматривать как рандомное количество, то есть написать целую программу, то есть, ну, за один урок, в общем, не получится. Будем записывать несколькими уроками, то есть будем рассматривать каждый эффект, каждое погодное явление, в общем-то, потихоньку и понемножку. Так, ну я слишком долго сделал вот это значение, то есть она у нас умножается на 10, может быть, достаточно протяженное количество времени, не быть 300 секунд, что ли, я так понимаю. Так, ну, можем здесь 0,5 поставить, чтобы она хотя бы каждые 3 секунды, 30 или чуть побольше. Вот, все, спасибо, что смотрели. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки и всем пока.